Значит, вас всех я позову. У меня есть момент организационный пока. Я вас позову, сделаю брифинг. Объясню правила, даже каждому дам бумажку с правилами, объясню, что есть, как, что происходит. Потом мы делаем жеребьевку сразу. И уже будет известно, кто перестанется восстанавливать. Я думал, по номерам Что? Нет, их камера. Дай я обратно переезжаю. Да я обратно переживаю. Эй, эй! Вы... Что, вы... Он же под уклон стоял, они под уклоном делали. Ну что, подтапкрайте, грузовик?

Можешь палку спрячь, чтобы ее не видеть? Ника, какой страх Выше, выше, вот так. Вот так, вот так. Я примерно скажу, это оранжевый УАЗ, красный УАЗ и Mitsubishi Pajero ВАЗ-2107. Прочие, прочие, прочие. Еще раз, все зарегистрировавшиеся для... Ты ушли отсюда. Вчера... И вот гости, все, кто не участвует, кто просто зритель, просьба, всем подняться наверх. трудно поэтому... соревнования будут проходить в живописном уголке Кавказских минеральных вод у подножия горы Бештау. Это будет самым зрелищным событием уходящего года в мире автомобильного экстрима. Город Лермонтов приветствует участников экстремального автомобильного соревнования Бештау Триал. Дмитрий Вадимович Чайка, глава города Лермонтова, председатель совета города Лермонтова. Олег Александрович Мельников, глава администрации города Лермонтова, Станислав Анатольевич Пануля, первый заместитель главы администрации города Лермонтова. Лариса Анатольевна Евдокимова, заместитель главы администрации города Лермонтова. <сёк> <сёк>

Дорогие Лермонтовчане, уважаемые гости нашего прекрасного города Лермонтов. Мы впервые в Ставропольском крае сегодня проводим соревнование на первенство Южного федерального округа по джип -триалу. Я думаю, это войдет у нас в традицию. И мы будем два раза в год на этой территории проводить данное соревнование. Я желаю всем участникам побед, и только побед, но в справедливой и достойной борьбе а зрителям прекрасных зрелищ. Экстремальные автомобильные соревнования, проходящие на специально подготовленных блоках, бревен и прочих препятствий на время. Кроме этого оценивается стиль прохождения выбранного маршрута, безостановочность движения, агрессивность. Время, затраченное спортсменом на прохождение маршрута, учитывается только в том случае, если он по сумме основных критериев судейства набрал одинаковое количество баллов с другими участниками. Призовые места определяются после серии заездов по общей сумме набранных баллов. Слово предоставляется организаторам соревнований. Я вот, я вот, вот он. еще раз приветствую всех гостей, всех участников данного мероприятия и хочу сказать, что этот подарок был сделан специально для вас всех от администрации города Лермонтова и наших помощников, таких как компания ТСС Кавказ, компания, я их позже буду перечислять, сейчас нет на это уже практически времени, но как бы, хочу сказать об одном. Просьба всем Зрителям держаться подальше от автомобилей, то есть на реальном, на реально безопасном расстоянии. Всем понятно? Итак, по всей трассе вы, как вы видите, установлены ограждения из лент. За эти ленты заходить нельзя. Это очень опасно. Теперь обращаюсь к участникам. Через 10 минут подготовьтесь к техническому осмотру автомобилей. Сегодня у нас в соревнованиях будет участвовать два класса автомобилей. Первый это стандартный и второй класс спорт. Самый интересный, самый зрелищный. Вот так вот. Так что приятного всем отдыха. спортсмены, подойдите каждый к своему автомобилю и ждите технического комиссара. Время вам на это 5 минут. Да фигли мой там, где стоит оборудование. Аштывайзик ну, вам будет первый, <плодит> да, первый номер он заплатил, да-да. Еще одно маленькое объявление. Все экипажи которые уже зарегистрировались и прошли. Жеребьевку подойдите за официальными наклейками. Какой же автоспорт без наклеек? Подойдите все за наклейками. 我一大爷。 Все придасты, потому что это класс стандарт. Чего не сделал у вас патриот? Почему не сделал, я не знаю. Мы, скорее всего, даже сидим, что это не было.